Практика сегодняшнего дня показывает, что до 90% всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. До известного времени это было неизбежно, потому что единственным переработчиком информации был человек. Но появились электронные вычислительные машины, которые в миллионы раз быстрее, чем человек перерабатывает информацию. К сожалению, однако, появление этих машин очень часто не